ночам звучит надрывный кашель. Старенькая женщина слегла. Много лет она в квартире нашей одиноко в комнате жила. Письма были, только очень редко. И тогда, не замечая нас, все ходила и шептала: «Детки, вам ко мне собраться бы хоть раз». Ваша мать согнулась, посидела. Что ж поделать, старость подошла. Как бы хорошо мы посидели рядышком у этого стола. Вы под этот стол пешком ходили, песни пели часто до зари. А теперь разъехались, уплыли. Вот поди же, всех вас собери. Заболела мать, и той же ночью телеграф не уставал кричать: «Дети, срочно, только очень срочно, приезжайте!» Заболела мать. Из Одессы, Таллина и Гарки, отложив до времени дела, дети собрались, да только жалко. У постели они у стола гладили морщинистые руки, мягкую серебряную прядь. Для чего же дали вы разлуки, так надолго перед нею стать? Мать ждала вас в дождь и в снегопады, тягостной бессонницы ночей. Разве горя дожидаться надо, чтоб приехать к матери своей? Неужели только телеграммы привели вас скорым поездам? Слушайте, все, у кого есть мама, приезжайте к ней без телеграмм.